Многие производители отопительных дровяных печей оснащают свои печи варочной поверхностью и утверждают, что на их печах можно что-то приготовить, если у вас вдруг, как всегда, на даче выключился свет. Сегодня попробуем проверить, так это или нет. А для этого у нас есть набор дачника. Все, что нужно на тогда, когда у вас вдруг выключился свет. Дачная эмалированная кастрюлька с гречкой. Для нее, соответственно, немножко водички. Банка тушенки. У всех на даче должна быть тушенка. Как минимум, даже если даже печи нету, тушенку в костер кинул, подогрел, уже вкусно. Ну и, соответственно, чугунная сковорода, на которой мы разогреем тушеночку. Приступим к готовке. Заливаем водичку. Попозже подсолю. Сейчас под рукой соли нету, но она у меня есть. И ставим разогревать сковородушку. Откроем тушеночку. Как же это сделать аккуратно? Вот она, красавица. Какая дача без тушенки, не знаю. Сейчас немножко сковорода разогреется, а потом мы ее туда положим. Собственно, как понять, что нагрелась сковорода? У нас, как вы видите, не тефаль. Красного кружочка внутри нету. Сковорода чугунная. Но мы же печники, поэтому у нас есть пирометр. Смотрим. Верхняя крышка чугуна. 270 градусов чугуна печи. И сковорода 200 градусов. Я думаю, что тушенку пора закладывать. Заодно посмотрим, что у нас тут происходит с гречечкой. Кастрюля горячая-то прямо. Используем мой любимый ножичек. Кстати, если обратите внимание, она уже кипит. Прошло буквально 10 минут, а вода уже практически закипела. Ну и тушенка пошла. Ну, горячо, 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 горячо. Хорошо, красота. Магазин наполняется дачными ароматами. Все, красота. Сейчас пожарится все. Будет вкусно, даже когда свет идет. Все, пусть пока тушенка прогревается. Гречка у нас варится. Температура горения, конечно, в таком варианте регулируется не так просто, не так, как дома рычажками, а здесь все-таки все с помощью регулировок горения печи. Ролик о том, как регулировать печь, уже есть на нашем канале. Проходите по ссылочке в описании, смотрите, ознакомливайтесь. Я думаю, нам пора посмотреть, что же с нашей гречкой. Тушенка тушится, а гречка, ну смотрите, гречка все. Гречка у нас пропарилась, уже даже начала немножко приставать к стеночкам. Гречка готова. Можно, горячо, пересыпать в тушенку и делать настоящую дачную вкусняшку. Ну, по крайней мере, для меня точно. Я вот так в детстве питался на даче. Кто картошкой с тушенкой, кто гречкой, кто макаронами. Мне гречка больше нравится. Очень горячая, вообще жуть. Опа. Ну и помешать. Будет вкуснота. Сейчас немножечко постоит. И можно будет снимать. Ну что, кажется, наша дачная вкуснятина готова. Давайте снимать. Кстати, даже ручка не нагрелась деревянная, прикольно. Поставим на холодную печку, чтобы не перегревать. Ничего не подгорело. Красота. Куда ж без дачной зеленушки. Посыпем для вкусноты и красоты укропчика. Ну, крупно, ну как есть, ладно. Уж извините мне за укропное такое. Ну, собственно, вот кушать подано. Завтрак, обед, ужин, все, что хотите. Можно гречку заменить на рис, на картошку, на макароны. В принципе, даже на 5-литровую кастрюлю борща. Пожалуйста, приготовить все можно, просто потребуется время. На вот это блюдо, с учетом сварить гречку и вот это все вместе потом свести в общее, у нас ушло 20 минут времени. По-моему, недолго. Для дачи классная печка. Формат готовки абсолютно эксплуатируемый. Пользуйтесь нашими идеями. С вами был Народный Камин. Вячеслав. Пока.
Это вкусно. Даже немного, знаешь, жаль, что у нас канал не про готовку, а про печки. В принципе.